Адгор Мукзарович, расскажите о проделанной работе Генеральной прокуратуры в 2023 году. Добрый день, уважаемый Осман Георгиевич. В 2023 году деятельность прокуратуры, так же как и в предыдущие годы, заключалась в обеспечении верховенства закона, защиты прав наших граждан, а также охраняемых интересов общества и государства. Постоянно и последовательно проводилась работа в органах прокуратуры, и одним из приоритетных ее направлений была координация деятельности правоохранительных органов. Мной в соответствии с указом президента от 2006 года, а также согласно действующему законодательству, было проведено 4 координационных совещания за 2023 год. И они проводились ежеквартально. Обсуждались наиболее актуальные и проблемные вопросы. В частности, это незаконный оборот наркотических средств, дорожно-транспортные происшествия, хищение бюджетных средств, а также противодействие коррупции. Помимо этого, в органах прокуратуры в 2023 году была создана рабочая группа с учетом того, что прокуратура охватывает еще и законотворческую деятельность, и мы обладаем законодательной инициативой. Разрабатывались различные проекты, в том числе и проект закона о прокуратуре. На протяжении многих месяцев велась работа, после чего этот проект был направлен в парламент для его рассмотрения и принятия. Также были разработаны поправки о внесении изменений в уголовно-процессуальное законодательство и положение о порядке присвоения классных чинов работникам и организации органов прокуратуры. Все эти проекты сегодня находятся в парламенте, и возможно, что в ближайшее время они будут выноситься на рассмотрение. Помимо этого, органами прокуратуры в сфере надзора за исполнением законодательства проводились проверки в части налогового законодательства, административного, бюджетного законодательства. Были выявлены ряд нарушений. За 2023 год было выявлено 318 нарушений. Было внесено 126 представлений в различные организации, министерства для устранения этих нарушений. 128 протестов. Было привлечено более 60 человек к административной ответственности. И таким образом, мерами прокурорского реагирования в 2023 году было возмещено государству более 28 миллионов рублей. Вместе с тем, согласно договору между Республикой Абхазия и Российской Федерацией о взаимно-правовой помощи по уголовным делам, а также о передаче лиц для отбывания наказания осужденных в рамках взаимодействия международно-правового сотрудничества, постоянно проводится работа с нашими российскими коллегами. В 2023 году было направлено 42 запроса в Российскую Федерацию, 28 из них связаны с уголовными делами, 14 с доследственными проверками. В основном также направляются поручения в Российскую Федерацию при необходимости проведения экспертных исследований и экспертиз. Ну и когда необходимо провести отдельные следственные действия на территории Российской Федерации. Это так часто практикуется по резонансным делам, когда имеют место события на территории Российской Федерации или когда отдельные лица находятся на территории России. Также между прокуратурой Абхазии и Российской Федерацией сегодня у нас подписано соглашение, в рамках которого проводится тесная работа. На базе этого соглашения у нас подписана программа сотрудничества на 3 года, которая истекает в конце 2024 года. И в рамках этой программы у нас происходит взаимный обмен опытом с нашими российскими коллегами. Они ежегодно приезжают на территорию Республики Абхазия для того, чтобы провести здесь семинарские занятия, круглые столы. В прошлом году была у нас большая делегация из Российской Федерации, из Генеральной прокуратуры, Университета прокуратуры Российской Федерации, которые проводили здесь указанные мероприятия. Мы также, в свою очередь, направляем отсюда прокурорских работников, следователей для повышения уровня профессионализма, также для обмена опытом с нашими российскими коллегами в Российскую Федерацию, в Генеральную прокуратуру. В конце года эта программа истекает и планируется подписание новой программы сотрудничества. Вместе с тем, впервые в 2023 году Университетом прокуратуры Российской Федерации нам были предоставлены лимиты
для поступления в высшее учебное заведение, в университет прокуратуры. Один из наших абитуриентов успешно сдал вступительные испытания и сегодня проходит обучение. По мере необходимости также будут предоставляться дополнительно лимиты для поступления в указанный вуз. Помимо этого хочу проинформировать, что в 2023 году правоохранительными органами в целом было зарегистрировано 665 преступлений, что на 130 единиц меньше, чем в 2022 году. 514 уголовных дел было возбуждено, 449 было окончено, 409 дел было направлено в суд для рассмотрения по существу, 37 уголовных дел по республике было прекращено производством, и 16 из них вследствие акта об амнистии, который был принят парламентом Народного собрания в ознаменовании 30-й годовщины Победы. Также работа проводилась и уголовно-судебным управлением. Было рассмотрено более 400 уголовных дел в судах различной инстанции, как в Верховном суде, так и в районных судах. И большое количество людей были приговорены к реальному сроку лишения свободы. 370 приговоров было вынесено и 76 постановлений в судах различной инстанции. 422 человека были приговорены к реальному лишению срока. 261 лиц к наказаниям, не связанным с лишением свободы. Это в 2023 году в судах были вынесены такие решения. Лишение свободы в данном случае условный срок в том числе, да? Да, 261 – это лица, которым применены лишение свободы и условная мера наказания. Здесь также предусматривается вместе со штрафом. Штраф, так же как и лишение свободы. Вот условная мера наказания и реально те, которые отбывают в местах лишения свободы, сколько? В 2023 году было приговорено, значит, к 422 лицам лишения свободы. Это не условное, а лишение свободы, которое находится в местах сегодня. 261 человек, к ним применены меры условного наказания, в том числе и штрафы. Здесь идут и штрафы. 400 человек. 422 человека. За 23 год? Да. 422 человека. Из 422 человек 162 человека приговорены к реальному лишению свободы. Об этом речь идет. Остальные получили условные сроки или штрафы. Или штрафы. Из 422 160 человек оказались в местах лишения свободы. 162 человека, да. Да, это важно знать всем. Еще выносились такие решения, как принудительные меры медицинского характера в отношении 5 лиц. 5 человек было оправдано и по 2 уголовным делам. И их количество составило 4 человека в общем. Также в 2023 году имело место 186 дорожно-транспортных происшествий в республике, погибло 57 человек. Если сравнивать с 2022 годом, то в 2022 году было 214 дорожно-транспортных происшествий, погибло 64 человека. Таким образом, усматривается, что количество дорожно-транспортных происшествий уменьшилось на 28, а количество погибших также уменьшилось на 7 человек. Это при том, что количество транспортных средств уменьшилось или увеличилось? Количество дорожно-транспортных средств стало больше в 2 и более раза у нас в республике. Это влияет на интенсивность движения на дорогах, да, количество машин стало больше, а соответственно, с учетом того, что у нас сегодня дороги не могут принимать такое большое количество машин в летнее время, в летний период времени, конечно, это усложняет управление транспортным средством вот в такие летние периоды времени. И в основном в это время, в этот сезон происходят вот такие дорожно-транспортные происшествия, к сожалению, с плачевным исходом, в частности. Это вот летние месяцы, июнь, июль, август. Хочу отметить, что количество тяжких и особо тяжких преступлений в 2023 году уменьшилось. Если в 2022 году их было 235, то в 2023 году на 10 единиц их стало меньше. Их количество составило 225. Из числа тяжких и особо тяжких преступлений следует отметить убийства. Их количество составило 17
убийство, как оконченный состав, и покушение на убийство. Все вместе их количество составляет 17. Из 17 убийств, которые имели место в 2023 году, раскрыто 15. Из 211 преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотических средств, раскрыто 182 преступления. И в процентном отношении это составляет 31,7% от общего числа зарегистрированных преступлений. Из 95 краж раскрыто 57 в 2023 году. Из 73 преступлений, связанных с незаконным оборотом огнестрельного оружия, у нас раскрыто 56 и составляет 11% от общего числа преступлений. Из 68 преступлений и 68 преступлений по дорожно-транспортным происшествиям возбуждены. То есть по 68 случаям возбуждены уголовные дела. Это из всех, которые я перечислил, 186 дорожно-транспортным происшествиям возбудили. И что по этим уголовным делам, связанным с ДТП? В основном они направляются в суд. Эти дела, общее точное количество отдельно взятых людей, которым применены, допустим, реальные сроки лишения свободы, сейчас мне сложно сказать, но эти дела направляются в суд. Большая часть из возбужденных, она направляется в суд. Уголовные дела, связанные с дорожно-транспортными происшествиями, которые связаны с причинением смерти другому лицу, они не предусматривают условную меру наказания. Поэтому суд не может выносить условный срок. Но среди 68 преступлений по дорожно-транспортным происшествиям, здесь не все у нас со смертельным исходом, поэтому есть где часть первая. Часть первая предусматривает причинение небольшой, средней тяжести вреда здоровью, поэтому там условная мера наказания предусматривается. Также следует отметить, что в 2023 году было 4 разбойных нападения, одно из них раскрыто. Было 14 грабежей, которые тоже относятся к категории тяжких и особо тяжких, и все раскрыты. Было 3 похищения граждан, все раскрыты, а в 2022 году было 1 похищение и тоже раскрыто. Это что касается тяжких и особо тяжких и таких резонансных преступлений. Спасибо. У меня несколько вопросов от Гурнук-Зарыч. Я бы хотел ваше внимание обратить на следующее. На усиление взаимодействия с правоохранителями, в частности, с Министерством внутренних дел, со Службой государственной безопасности и взаимодействие на более высоком уровне с судебной ветвью власти. Потому как тут есть некая разность подходов. Ведомственные подходы могут быть, они есть, а в целом человек, который нарушил закон, проходя через эти стадии, оперативники с ним работают, прокурорские работают, потом, значит, он попадает на судебное разбирательство. И вот тут, как это мне представляется, не всегда мы имеем такую картину, когда соблюдается принцип справедливости и соразмерности наказания совершенному преступлению. Вот цифры, которые вы провели, 420 решений, правильно, да? 422, да. Да, 422 решения, 422 человека осуждены. И из них реальный срок получило только 160 человек. Мне кажется, да, что тут все постарались. Я понимаю, что нужно проявлять гуманизм и так далее, там, где он уместен. А тут, мне кажется, что он такой безграничный гуманизм по отношению к тем, кто совершает преступление. Поэтому на это надо обратить внимание. Я исхожу из того, что мы должны защищать наших граждан от преступных посягательств, а не жалеть преступников. Если проанализировать картину, около 260 тысяч граждан проживает в Абхазии. Совершают преступления несколько десятков или несколько сот человек. Ну и мы должны не о тех, кто совершил преступление, беспокоиться, а о тех, кто живет, соблюдает законы. И их надо оградить от преступных посягательств, от их влияния, от их идеологии. В этом вопросе мы с вами тяжело очень продвигаемся вперед.
наши инициативы не нашли понимания в плане ужесточения мер в отношении организованных преступных групп и лидеров преступных групп. Этот закон не принят. Так? Это Да. так или так? Находится в парламенте. Некоторые, значит, материалы, которые были направлены еще несколько лет тому назад в парламент, там около 65, по-моему, изменений в УК, в УПК, там, где с точки зрения практиков правоохранителей необходимо ужесточить ответственность, этот вопрос тоже не всегда находит понимание. Поэтому с этим надо работать дальше, обращаться еще раз и работать с профильными комитетами парламента. Нам необходимо укрепить нашу государственность, а это можно сделать только тогда, когда эффективно работают правоохранительные органы и ключевые институты государства. У нас нет чрезмерного влияния государства на какие-то свободы, ограничения. Это не так. В последнее время мы с вами сталкиваемся с такими явлениями, как вмешательство в нашу внутреннюю жизнь со стороны недружественных организаций, со стороны неправительственных организаций, которые финансируются из-за рубежа. Вы, наверное, обратили внимание на коллегию Министерства обороны России, проводил господин Шойгу. Обратите внимание на то, что делается во многих государствах бывшего Советского Союза, в Африке, в Ираке. Почему такие процессы происходят? Это все бьет по нашей государственности. Вот эти силы, они целенаправленно ослабляют нашу с вами государственность. И вы должны в этом плане, как генеральный прокурор, этот вопрос держать под контролем вместе с другими силовиками. Это задача наиважнейшая. Ну и такой вопрос. Мы постоянно сталкиваемся с тем, что по некоторым видам экспертиз нам приходится обращаться в Российскую Федерацию. Это время, затягивается время. Как нам быть? При Минюсте центр экспертизы, который у нас есть, нельзя ли его там расширить, набрать людей, оснастить какой-то техникой, с тем, чтобы спектр таких услуг мы могли расширить? Но этот вопрос нами прорабатывался, неоднократно мы его обсуждали, рассматривали. И необходимо привлекать специалистов для этого. И оборудование очень дорогостоящее для того, чтобы проводить эти экспертизы здесь, на территории республики. Реагенты очень дорогие. Сейчас с реагентами проблема и в Российской Федерации тоже существует сегодня. Мы связываемся по отдельным уголовным делам, но у них эти реагенты сегодня в дефиците. Это связано еще и с СВО, которое сегодня проводится в России. Они нам так объясняют, поэтому нам приходится очень долго ждать. Если раньше, допустим, Российская Федерация нам могла бесплатно предоставить такие экспертизы, то сегодня только все происходит на платной основе. Почему? Потому что их стало гораздо меньше. Ну, Адгуль Мукзарович, дорого, понятное дело, что дорого, да? Но давайте мы последовательно, шаг за шагом, какие-то вещи сами освоим. С чего-то же можно начать. Вот мы сейчас, я дал поручение, возьмем лингвиста в этот центр, потому что с этим у нас тоже проблемы. Но еще раз проанализируйте ситуацию. Аслан Георгиевич, я скажу, что оборудование стоит гораздо дороже. Смотря какое, для какого вида. Да, вот допустим, чтобы проводить генетическую экспертизу здесь, молекулярно-генетическую, то оборудование от 10 до 15 миллионов стоит. Хорошо, сколько нужно специалистов? Я думаю, что человека 2-3 должно быть в лаборатории. Как часто приходится обращаться с этим? Такое количество экспертиз, оно небольшое. В год проводится 2-3 экспертизы, это в основном по убийствам, по делам, где необходимо провести, установить по группам крови для того, чтобы определить генетическую принадлежность человека. Их мало, поэтому насколько это целесообразно в пределах нашего ждем мы сколько времени? А ждем мы очень долго. Мы, бывает, ждем где-то год-полтора года. Если своими силами мы как-то можем повлиять на этот процесс, то до 6 месяцев. Вот видишь как, ждем мы почти год. А вот экспертиза связана, технические виды экспертиз, тоже год больше, правильно? Проблема с бухгалтерской экспертизой, со строительными экспертизами проблема. Почему? У нас здесь есть специалисты, но тот объем, который мы им предоставляем, они не могут охватить. По вот этим уголовным делам в части хищения бюджетных средств, там очень большой объем документации, который мы направляем на исследования, и они здесь его охватить не могут. Поэтому необходимо направлять в Российскую Федерацию.
Там специалисты более опытные. И несмотря на то, что требуется больше времени, но тем не менее результаты экспертизы приходят другие. В рамках республики сделать это очень сложно. Хорошо. Вот была идея, мы говорили на эту тему с министром внутренних дел, информационно-координационный центр, который строится здание. И мы проговаривали в устном формате с руководством МВД России, чтобы там какие-то виды, возможно, были экспертизы. Вы что-нибудь слышали про это? Да, мы Что-то делается в этом плане? по этому поводу тогда нам поручали вы представить экспертизы, которые необходимы на территории республики. Мы направляли письмо в администрацию президента, и там мы все расписали, виды экспертиз, которые нам необходимы здесь. Спасибо. Благодарю за службу. Спасибо.